Вітаємо вас на Дніпропетровському державному в ефірі Час порад. У першій частині нашої програми ми розкажемо вам історію художниці, яка вирішила продати свої картини, а зібрані кошти передати військовим у лікарню Мечникова. А у другій частині нашої програми дуже корисний, цікавий майстер-клас. Ми навчимо вас робити дуже гарну зачіску. Тож залишайтеся з нами, а ми починаємо. Нас у студії художниця Лейла Джафарова. Доброго дня. Доброго дня. Ви зробили дуже корисний благодійний вчинок. Ви продаєте картини і передаєте кошти військовим. Як виникла така ідея? Ну на самом деле ідея виникла виник... достатньо достаточно давно, але ідея була направлена на помощь именно АТО непосредственно. Ну, ввиду того, что я сама попала в госпиталь, там, где они сейчас находятся, это областная клиничная Дениса Мечникова, и увидев раненых, увидев нужды, которые там сейчас есть, и что нужды в лекарствах и в прочих медикаментах очень достаточно огромные, то я решила продать эту коллекцию. И уже от продажи первой картины в пятницу деньги пошли на анальгетики, в травматологическое отделение. Сколько в картин планируете продать? В общем, в коллекции их семь. Две. Одна уже продана, вторая забронирована. Вот сейчас жду перевода средств. Всего осталось их 5. Где можно посмотреть на ваши картины и как люди могут долучиться до этой такой благодейной акции? Картины находятся в коробке зале ресторана «Пастораль» на улице Парикадной в Днепропетровске. И, в принципе, любой желающий может прийти, посмотреть и там есть мои контакты, могут узнать и приобрести. А присоединиться, в принципе, к этой акции можно вне зависимости от того, нравятся ли вам мои картины, хотите ли вы их покупать. То есть потребности в помощи, она есть каждый день. Она реальная, то есть это очень серьезный вопрос для меня. Я гадаю, що не залишилася в Україні родини, яка б хоч трішечки не допомагала або військовим, або пораненим. Мені дуже тішить, що люди, от зокрема ви, придумують такі цікаві акції, коли люди можуть і допомогти, і придбати щось для себе. А що зображено на ваших картинах? Для тих, хто не бачив, щоб зацікавити. Це серія в основному музикальна, по мотивам художника канадського Рміла Бара. От, вона мене дуже вдохновила і близька мені ця тема. Поэтому, на ней в Чи давно ви займаєтесь творчістю? Більше рода. Тобто, не так давно, Нет, скажімо. Не совсем недавно. Але картини, я їх бачила, я переконую всіх наших глядачів, що справді вони чудові і я варто їх придбати. Чи плануєте у подальшому ще доповнити колекцію, намалювати щось нове? Звісно, які ідеї виникають? А... Идей на самом деле очень много, но если это будет направлено на благое дело и то есть, приобщаться к любым иным аукционам, то есть открыто <coughs> к идеям. Вот э, меня еще присоединили, поучаствовать пригласили в, в благотворительном аукционе, называется «Свиза с Вовом». Там представлена другая картина, не из этой коллекции, называется «После долгого дня», тоже по мотивам художника Марк Спейн. И сейчас уже второй день идет аукцион. И от продажи этой картины средства будут также переданы и в травматологическое отделение Мичникова, и на помощь нашим Днепропетровским волонтерам, которые постоянно на регулярной основе помогают 93-й бригаде, возят помощь. Там сейчас также есть потребности. Як долучитися до цього аукціону в соціальних мережах, можемо знайти? Так, да, є на сіті Facebook, називається Світ за свого благодійний аукціон, і Там виставлені. лоти. Тобто средства виручені будуть непосредственно передаватися, от там, як обозначено, і відчоти, розуміється, будуть виставлені там же, у них на страниці. Щодо волонтерської діяльності, ваші друзі волонтери, і ви також. Вже волонтер, можно сказать, бо заниматься благотворительностью. Як все началось? Все началось еще, наверное, с появления первых блокпостов у нас на территории города. И вот как я узнала, когда мои знакомые начали заниматься обеспечением наших блокпостов, ребят, всеми необходимыми. То есть начиная от элементарных бытовых средств личной гигиены, заканчивая какими-то средствами первой медицинской помощи. То есть люди брали ответственность это на себя и просто такие же простые, как вот мы с вами, ни в каких организациях не участвующие. Просто у кого-то брат служит, там у кого-то сосед, знакомый, муж. Поэтому как-то так вот. Вот так и выникают идеи, так да. и до помога. Что да. сейчас наиболее необходимо в 93-й бригаде? Наиболее необходимое, я думаю, что это летняя форма, берцы и, в принципе, этим занимается наш непропетровский волонтер. Вот у него на странице он часто публикуют списки необходимых средств, что нужно именно. Но вот из последнего это были летние берцы и форма, потому что уже как бы теплее, это а у ребят еще все еще зимняя форма, поэтому вот. Пока такі але все ж таки сподівалися, що літня форма вже не знадобиться і все закінчиться, але на жаль, на потреби жаль. є, так да. Щодо харчування чи забезпечені зараз хлопці належним харчуванням, чи можливо також потрібно допомогти? допомога постійно, на основі. Люди забувають, когда у нас перемир'я, що перемир'я – це так називаємо і нічого не і війна не закончилась, там все еще. Продолжаются боевые действия, и также раненые поступают регулярно. Вот в пятницу я предоставила в травматологическое отделение энергетики, и это была помощь на выходные. То есть это, их было достаточно, но это была помощь на выходные. И врачи говорили, что вот если никого ночью к нам не привезут, то этого, в принципе, будет достаточно. То есть это идет речь о том, что их привоз, просто привозят не в таких масштабах, как раньше, когда были именно очень активные боевые действия. Но тем не менее, даже если один человек поступает ночью, у них очень серьезные травмы, и они очень сейчас нуждаются в поддержке. Все такие військовые так? Поражения, которым очень нужна помощь при, в приемном отделении больницы Меченкова, там есть штаб помощи раненым. И там есть и контактные телефоны, я могу их озвучить, оставить. И они также оглашают списки, что нужно именно вот сейчас, сегодня. Окремому войсковому потребна окрема допомога, да? Да, да, да. То есть кто-то поступает, им сразу дают непосредственно указания, что нужно. Но это не, вне зависимости от этого, любые отделения нуждаются в этом. Вот, мне сказали врачи, что непосредственно вот в травматологическом отделении сейчас самая большая необходимость закупки средств. Это и анальгетики, и пероральное питание для реанимационных, для восстановления. То есть это не такие большие деньги на самом деле. Вот одна упаковка препаратов, анальгетиков стоит 250 гривен. Это не такая большая сумма, которую можно можно это. Можно, ну, не обязательно прям целую сумму, но, знаете, с каждого по чуть-чуть и, в принципе, помощь. К сожалению, хотелось бы, чтобы они не нуждались, а чтобы государство это обеспечивало. Но вот мы сейчас имеем то, что имеем. И без волонтерской помощи, конечно, было бы очень сложно. Поэтому это очень важный вопрос. Вот вы казали, в пятницу вы надали леки. Это были леки с каких кошти? С то, чтобы вы выверить за картину. Это так, так? была продана, ну, еще вот до того, как моя идея обрела э, такую популярность, это была картина продана еще самая первая, вот. И с продажи именно этой картины я потратила деньги на вот именно эти средства. Як становится цена на картину? Чей я, какие установления, а более давно сама да, я гауктион? Цены в принципе установлены в серии mm -hmm. от 200 до 400 евро за работу. Почему в Евро? Потому что у меня друзей достаточно много везде, и я это тоже в этом посте писала. А вот девушка у меня купила картину, она живет в Париже. Вот я сейчас жду от нее перевода и вот жду отправки ей непосредственно этой картины. То есть на, если на какую-то работу будет более чем один желающий, то я думаю, что я ее также выставлю на аукцион и уже не буду вмешиваться в эти процессы, и это уже как получится дальше. Что говорят друзья за кордоном? Как ставляться до ситуации в Украине? Знаете, на самом деле мне было очень грустно от того, что многие даже не очень и знают, что происходит. То есть это пока это набирает резонанс, Вот когда мы начали быть на первых полосах Breaking News, CNN и прочих, тогда начали как-то узнавать, вообще, что страна такая есть. Многие. Когда горели шины, горел майдан, да, тоді, да. Так? Да. Потом как-то все утихло притихло, и сейчас вот с многими общаюсь, кто-то переживает, кто-то знает, а многие как-то достаточно, ну, как у нас а -а -а за и стурмование в Евросоюзе, так и, в принципе, друзья, которые живут там, относятся так, насколько эта проблема освещена. Можно говорить и про наш регион, например, что не чувствуется, что где-то идет война совсем близко. На самом деле, это очень сложный вопрос. У нас это ощущается, и настолько мы благодарны тому, что у нас такой форт-пост создан в Вот у меня много друзей по Украине, но вот Невропетровск, это, знаете, как... мне аж приятно от этого, что это пример такой большой для Украины. Насколько мы своими силами одели, обули солдат, поставили. То есть это был такой порыв, вот еще с весны начиная. Но, к сожалению, сейчас вот это подутихло и в связи с тем, что так называемое перемирие, и это не оповещается, не оглашается, сколько раненых, сколько погибших, какие потребности. Но это на самом деле очень важный вопрос, потому что люди, которые нашего сами возраста, младшие, вообще дети, они гробят свои жизни, здоровье, и в том числе психическое, что очень важно. Это сейчас очень большая проблема, что у нас сейчас 90% с посттравмой, и этим надо вопросом тоже заниматься серьезно. Так, на жаль, большинство человеки, найкращие человеки, человек. Найкращие человеки вот так свои життя. И когда они возвращаются с фронта, к сожалению, им помогаем мы с вами, простые люди. Поэтому надо сплачиваться и делать это. Они делают это ради нас, ради нашего мира в нашем городе, что мы сейчас здесь чувствуем себя хорошо, и мы не знаем, как не, сл не слышали этих выстрелов, взрывов, и нам не пришлось бежать с наших домов. Вот благодаря этим людям, которые вложат свои жизни. Нас неодноразово в ефірі були волонтери, і вони говорять, що військові навіть не ображаються, що в нас знову є банкет, у нас є мирні якісь заходи, бо вони кажуть, що саме для цього вони там і захищають нас. Тут. Знаєте, тут очень двойський питання на самом деле з тих людей, з которыми я знайомим, які служать і також э, розказують о том, как вони вот приїхали в ульяне, сходять. Э, Это очень сложный вопрос. То есть Им человеку, человеку да. вернуться с военного времени сюда. Конечно, жизнь не останавливается на этом. У всех свои праздники, но не знаю, у нас сейчас война. Праздники будут в мирное время. Это вот моя такая позиция. А завдяки таким людям, как вы. Ви допомагаєте? Ви є прикладом для тих, хто зараз нас дивиться і взагалі для молоді. Приклад для наслідування, що не потрібно бути байдужим потрібно допомагати. У вас є хвилинка звернутися ще раз до наших глядачів і нагадати. про картины, про такую благодейную, гарную акцию, про то, что правда, очень дуже потрібна помощь. Я хочу обратиться и сказать, что не столь важно, будете ли вы приобщаться именно к моей акции или просто в любое отделение, в любой больнице. Это сейчас очень важно предоставлять помощь любую. Какая, каждый может хоть какую-то свою лепту вносить, в свой вклад маленький. Но если это каждый сделает ответственно, то в принципе мы будем и результаты иметь, которые мы имеем. Сейчас в Мечниково очень, очень большая потребность в поддержке реанимационных больных, которые сейчас восстанавливаются и в анальгетиках, вот это, которое было на последнее время. Конечно, постоянно регулярно меняются запросы, и в любую информацию вы можете узнавать в штабе помощи раненым. То есть там всегда предоставят эти ответы на эти вопросы. Главное не будьте байдужим. Да. Вам еще раз дякую за вашу творчество и за ваши добрые вчинки. Когда вы Надихнули наших глядачів, і були її прикладом для наслідування для багатьох нашим глядачам. Я дякую, що ви були з нами. Нагадаю, що сьогодні у студії була художниця Лейла Джафарова. Тож долучайтеся до акції, купуйте картини або просто допомагайте військовим. Перша частина нашої програми добігла кінця. Прямо зараз для вас сюжет, де косметолог розкаже, як дбати про свою шкіру у весняний період, а потім майстер-клас. Те розкажемо знову, як бути красивими. Залишайтеся з нами.